ой я так говорю блин ну извините просто я сейчас сняла видео и сразу ничего не нажала начать заново а не загрузить извините что я такая говорю блин как то видео пошло вот заново Сейчас естественно кося ногти вы наверное уже видите скажу сразу чем он мне очень понравился я бы скрасила да ногти вот кое где даже небрежно накрасила но кое где и он вот сейчас высадил и таким ровным слоем лег, это вообще красиво очень, прям ровно так. И не понравился, ну мне лак там понравился, в баночке он белый, да, но ну, когда накрасить он розовый и почти прозрачный. Само кто здесь такой? И Извините, и почти прозрачный. А я думаю, что он будет там беленький, я не знаю, цвет. Я так и думал, что будет как бы розовый, но не ожидал, что такое будет. И поэтому у меня полно розовых. Ну ладно, не выкидывать же. Вот, чтобы ну, э, ну э, руки как бы смотрелись ухоженными. Хорошо. Но в школу, в школу самый раз, на пару дней, ну, у меня все вот от этой фирмы лаки долго держатся. Извините, а, сейчас просто расскажу. Вот. Ну, вот. в школу можно яркие, я тут пару дней вхожу И покажу другое в яркий кто хочет чтобы я сняла как я крашу но вот кстати что получится кто хочет чтобы видите какой он вообще почти не видно ну ладно кто хочет чтобы я сняла видео как я крашу ногти или какой будет следующий цвет кстати типа цвет пишите комментарии вот тут вообще издалека не видно видите ногти переливается извините что не сняла видео в сапогах и Вау. Высох. Вот. Запах его вот, штана, так как... Я накрасила ногти и попозже сниму. Вот так. Ладно, ставьте палец вверх, пишите комментарий. С вами была я, Лика. Мы на вам Хорошо. Да? Я думаю, что хорошо. Всем пока!